Сон активно забудовувався після воєнні роки, а відтак основний житловий фонд і цілі мікрорайони були зведені в 60-х, 70-х та 80-х роках минулого століття. Йдуть роки, і часом будинки потребують вже серйозних капіталовкладень. Щоправда, в Херсоні в титульні списки багатоповерхівок, що ремонтуються за бюджетний кошт міста, все частіше потрапляють будинки з року в рік одні чи самі або ті, що в окрузі лояльного до міського голови депутата. Судя по тому, як как... согласовывались титульные списки на ремонт жилого фонда. Там работы и работы, ну, полгода прошло. Списки не согласованы. С общественностью представителями ОСМД согласовали одни адреса, по факту получились совсем другие. Но если они не могут даже по адресно согласовать то, что нужно делать людям, я тогда не понимаю. Чтобы решить любую проблему и с таким результатом, чтобы удовлетворил практически всех, на 100% нельзя ничего, чтобы было, ну, все были довольны, нужно вопрос перевести в публичную плоскость. У нас это все делается кулуарно. На комиссиях одни списки, на исполкоме другие, потом принимается третий. После этого еще какие-то корректировки возможны. Нужно садиться за... Круглий стол представителі общисниці, технадзор, депутатський корпус і... приймати рішення. Ще одна з проблем, яка актуалізувалась в останні роки, це фінансування гуртожитків, де херсонці живуть помешкання без лічильників. А тому, якщо хтось не платить, то світло, воду, газ вимикають всі споруді. Більше того, все частіше виділяються кошти з бюджету міста на заборгованість жекам, які стали вже приватними, але чомусь не направляються ці кошти потім тим. То надає ці послуги. Як результат, в Херсоні все частіше жителі гуртожитків перекривають вулиці. Було і до этого, і при старому мері і при Миколаївки вже було. Виділяють гроші на погашення задовжності по електроенергії. Ані їх пускають на інші нужди, тому що немає розділення щитов. где за электроэнергию, где такое. Они идут на общий счет, а руководитель ЖЭКа использует их по собственному назначению. И не, не одному ЖЭКу, а практически всем. Днепровский, Шумовские, они все этим отличаются. ЖЭКи – это коммунальное предприятие. Директоров коммунальных предприятий назначает мэр. Все знают, что ЖКХ – одна из самых коррумпированных сфер. Если человек там сидит, в ЖЭКе много-много лет руководителем, и эти проблемы из года в год возникают, значит, я подозреваю, там есть вопрос коррупции. Можно было давно сделать по поэтажный там, или лучше всего каждому поставить прибор учета, пожалуйста, общее потребление делите, а каждый отвечает за долги. А так у нас есть порядочные плательщики, А є які годами не платять і потім просто з них списують. Все більше херсонців користуються субсидіями, але це не вирішує основного питання споруд енергоефективності їх, зменшення споживання енергії їх жителями. Люди, якби отримують субсидії, але вони її не бачать. У них немає ніякого стимулу економити енергоресурси. Ми до сих пор, у нас немає відчету, сколько по факту людей нуждаючихся. Сколько пенсионеров, сколько льготников. У нас переписи населения не проводилось сколько лет. Мы не знаем, сколько сейчас людей в стране живет. А льготы на проезд, субсидии пользуются многие. Даже, и скорее всего, просто там мертвые души есть. Так же самое пенсионное обеспечение. Ну когда-то же был уже коррупционный скандал, когда начальника государственной службы занятости взяли с поличными, там, с миллионами, взятками прямо в кабинете и видео показывали по всей стране. Он в тюрьме не сидит. Значит, кого-то это устраивает на сегодняшний день, кто-то пасется на этом поле до сих пор. Я, вот, у меня техническое образование, да, и ну, люблю математику. У нас на одного работающего, грубо говоря, один пенсионер. Если учитывать то, что работающими считаются даже бюджетники, которые просто возвращают бюджет подоходный лох, ну часть бюджетных денег назад возвращают. Те, кто наполняет бюджет, их раз-два и обчелся. Не может так быть, чтобы предприниматель кормил двоих, троих, ему жить надо. Самому развивать. У нас только... Ну, в Верховной Раде могут придумать такую формулу, чтобы больше с коровы зарабатывать, ее нужно меньше кормить и больше доить. Многие цвета белого не видят, потому что с утра ушел, вечером пришел. Рентабельность низкая, потому что низкая покупательская способность. Плюс налоги платишь наперед. В других городах власти, чтобы хотя бы немного облегчить, Предпринимателям второй группы уменьшили ставку единого налога на 50%. У нас даже этого нет, потому что люди, которые сейчас во власти, они в своей жизни ничего не создали. Они работали от зарплаты до зарплаты. Они не думали, как И даже у них понятия не, что такое инвестиции, как зарабатывать деньги. У них от прийшло от це, куди треба розпределити, щоб заткнути якісь дирки. А як заработать, як розвивати, щоб система чтобы щоб потім менше тратити, этого нет. Вони навіть не можуть сохранить то, що зробили їхні предшественники. в умовах фінансової децентралізації влади. Місцеві громади отримали більше коштів. Тільки тепер питання ефективного розподілу бюджету та контролю з боку тих, хто його наповнює.